Отличительной чертой игр студии Supergiant Games является особый визуальный стиль и запоминающаяся музыка. Pyre стала третьим проектом этих разработчиков. Над музыкой и саунд-дизайном работал Даррен Корб, который получил награду от Video Game Awards. Первой любопытной штукой, которую я заметил в игре, стали необычные ползунки настроек. Дело в том, что к каждому из них прикреплен аудиосэмпл, чтобы мы могли в реальном времени настраивать баланс между звуками и музыкой. Выглядит это вот так вот. Перейдем к самой игре. Первое, что мы слышим, это звуки окружения. Во многих играх эмбиенсы игнорируются, и стоит только выключить музыку в игре, как создается ощущение, как будто все звуки находятся в вакууме. Эта игра в стиле визуальной новеллы, поэтому огромная часть игры — это диалоги. Команда разработчиков сделала потрясающую вещь. Для каждого персонажа было записано несколько десятков реплик на выдуманном языке с различной интонацией. Персонажи не остались немыми, и было сэкономлено много сил и времени на озвучке. Двойной профит. Фургон, в который мы попали, станет нашим домом. Со временем он будет обрастать множеством интересных штуковин, с которыми можно взаимодействовать. Сейчас я нажимаю на этих существ, а они реагируют так, как будто я к ним прикоснулся. Кликнув на свечу, мы задуем ее. Нажав на паутину, разорвем. Стеклянная эмблема при каждом нажатии издает звуки различной тональности. Звуки в игре раскинуты по стереопанораме, предметы слева звучат в левом канале и наоборот. Еще одна звезда компании Supergiant Games — Логан Каннингем, который подарил свой закадровый голос для предыдущих игр этой студии. It's hard to make new friends, but making enemies, I guess that's easy. Reader, dare you tamper with forbidden knowledge? В этой игре Логан также будет с нами разговаривать на протяжении игры, но уже в образе заносчивого вельможа. Он будет смотреть за каждым нашим проведенным ритуалом и реагировать случайными репликами на все важные события во время противостояния двух команд. Посмотрим на звезды. На этот объект прикрепили 9 звуковых сэмплов. Я очень люблю такой подход, когда один и тот же предмет при взаимодействии звучит по-разному. Достигнуть такого эффекта можно тремя способами. Первый — это несколько звуковых файлов, которые при взаимодействии с предметом проигрываются в случайном порядке. Второй — это один звуковой файл, который меняется в тональности при каждом воспроизведении. Этот способ идеально подходит для различного рода кнопок или предметов. И третий — это комбинация первого и второго способов. Ну и наконец-то сами ритуалы. В каждой команде противников написана музыкальная композиция, которая характеризует их характер и стремление. Музыка подталкивает игрока двигаться, чтобы каждый ритуал был своеобразным танцем. Любопытный факт. Песня, которая звучит после полного прохождения игры, имеет множество вариаций. Игрок услышит куплеты про каждого из героев, в котором будет описываться внутриигровой выбор. Вот так звучит Pyre.